Журавлик летает. Он там высоко-высоко. Круги нарезает. Вообще не хотел снимать. Потом услышал. Думаю, ладно, сниму. Сегодня 29 марта 2015 год. Добрый день. Такая у нас погодка пасмурная. Высоко так летает. Погода пасмурная, прохладно. Обещали снег, не знаю, будет, не будет. Но обещают на завтра снег. Вот на деревьях уже такие большие почки. Вернее, она уже цветет, раскрылась, прям видно. Было бы тепло, и листики появились бы. Вот так. Не видно его. Где-то скрылся. Стайка пролетала, один остался. Что хочу сказать, у меня вчера родился племянник. Классно. Вчера было 28 число. Паровоз где-то едет. Вчера вечером родился племянник. Столько радости. Ну, вот так. В общем, пойду и дальше заниматься делами, поливаю цветы. Потом покажу, может быть, что-нибудь еще. Итак, время уже начало 5, пошел дождик. А я тут только-только закончил с цветами. У нас такая травка зеленая, прям классная. Тут наросла прям такая весенняя зелень. Сейчас покажу цветочки свои. Ну вот, все цветочки полил. Это вот фиалка. Такая необычная. Прикольная. А вот это вот уже цвела почти все. Хотя там веточка еще одна будет цвести. Что-то она реденькая, жиденькая какая-то. Тут прям таким кустиком пышным цветет. Зацвели стрептокарпусы. Вот вау. Маргарита вот будет цвести. Так. Это Браудерсо. И вот еще один. Вот так, наверное, лучше будет видно. Осенний романс. Фиалочка цветет. И зацветет вот хорс. Это стрептокарп. Не знаю, какого цвета будет. Если какой он будет, уже не помню. Тут немного расписочка показывает. Лампа под бумажечкой, под фольгой. Ну вот, вот весь сад огород. 2 часа поливал. Никто не поверит, что такое можно 2 часа поливать. Это травка для кота растет, специально зелень. Он уже сегодня ее пожрал чуть-чуть. Ой, кошмар. Вообще красота. Красота красотень. Вот так. Вот тоже красивая фиалочка получилась. Прямо. Один отцвел, я его убрал. А это второй зацвел. Только почему-то на веточке 2 цветочка было. Странно как-то. Такая конопатая. Конопыжая. И бесстыжая. Так, еще пару дел сделаю. И буду свободен. Как ветер. Всем хорошего настроения, счастья, здоровья. Главное не болеть.